Ты охраняешь его? Да, охраняю. Вы уверены? О! О! Нападай! О! Брат, что у тебя там происходит? О! Ха. Нет, брат, нет. Нет, брат. Что говоришь? Нам тут монстров не надо. Да. Давайте не убивайте меня. Хотя ты мил. Я иду охранять, ты здесь стой. А все. Так тут-то гримошейк, можно выпить? Нет, он слишком опасный. Почему вы это пьете? Где ты видишь, что я где-то пью? Что со мной? Нет, нет, это опять из-за этого гримошей. Нет, не умирайте, прошу вас. Ай, бежать надо, ай. Опа, пожрать, значит, у нас есть что-то. Да что-то вся вооружаемая. Отдай, а половину себе оставь. Мне тоже не надо. Потому что я еще не знаю, мне так и знал. Половину дать ему себе.